Добрый вечер. Вопросы по истории Аверской правящей династии рода Нуцалов, по их происхождению. И интернет-сети, и не только, в том числе печатной продукции, распространяется много мифов, много слухов о происхождении. Но некоторую лепту в нее вносят, распространяют это и, конечно, деятели официальной науки, которые, основываясь на своих предположениях, там, это обычная деятельность людей науки. Они высказывают свое мнение по тому или иному аспекту. Но в целом, как бы ни было, все же нужно, наверное, поинтересоваться у самих представителей данной династии, об их происхождении и так далее. Но кому только нас не причисляют по происхождению, мы и происхождением из сасанидского Ирана, мы происхождением, хотя объективно и беспристрастно, если исследовать всю эту тематику, все становится на полочке, все на своих местах. Причисляет к нас и к иранцам, персам, причисляет к нас и к арабам, причисляют нас к евреям, причисляют нас к славянам, русам, причисляют нас еще множество других. И вот последние причисления нас начали причислять также и к нашим соседним народам, в том числе там чеченцам, там, грузинам, кумыкам, пятым, десятым. Что я хочу сказать? Для тех, кто интересуется генеалогией, даже вот есть арабские авторы, которые написали труды, это написано не нами. Наши труды в эпоху 19 столетия, они глубоко убраны, и когда для этого настанет безопасное время, они будут вытащены на свет, и, естественно, будет предоставлена потом возможность для исследователей, деятелей науки исследовать. Но на сегодняшний момент что мы имеем? Для этих людей следовало посмотреть. Первый аспект – это арабские труды, идущие с раннего, ближнего такого вот периода, я бы даже не сказал средневековья, а более ранний этап, 10-12 века. Ну, те же Тарих и Дагестан и Дербент-Набе, где указывается там, да, история происхождения, генеалогия. Ну, по нашим преданиям, мы ислам приняли в начале 9 века. Наша ветвь, лично вот моя ветвь Алдамхановых, она происхождением идет с этого периода, по отцовской линии, да, 812 года, с момента принятия нуцалами ислама. В Хунзахе. Ну, не все, конечно, но большая часть. Кто-то принял ислам, кто-то остался в христианской религии и так далее. Ну и в связи с этим, что я хочу сказать далее. Далее мы имеем такой момент, что древние династии, они имели, естественно, правила династических браков. Династическими браками нуцалский род связан со многими династиями, известными мира, с древнейшими династиями. Это и каролинги, это и меровинги, это и династия Чингисхана, это династия рода пророка Мухаммада, саллаллаху та'аля алейхи вассалям, это и
Аланская династия, которая, кстати, одного происхождения с нуцалским родом, об этом свидетельствуют исторические данные. Это и династии Аршакидов, Сасанидов и так далее, и так далее, и так далее. Их много. Но нужно понимать, что династия идет происхождением по отцовской линии, материнские линии, они не принципиальные. И именно по отцовской линии мы были, есть и будем аварами. На 812 год указывается, что было поколений 9909 поколений предков, вплоть до Адама, алейхиссалям. Вот и все происхождение, к какому народу мы причислены. Мы из народа Адама, для тех, кто хочет это знать. А так мы были, есть и будем авари. Что такое авари? Это с древнеаккадского языка означает благословленные Богом. Ну, кому-то может это не нравиться, кто-то пытается свои переводы данного слова вносить, но мы вам говорим так, как оно есть. Это аббревиатура, и данная аббревиатура полностью согласуется с этим переводом с аккадского языка. Ну, причисляют к нас, к евреям, из-за того, что в Хазарском каханате правили нуцалы. Об этом есть указание многих источников, истории Ирхана и многих-многих других еще источниках. Раз. Далее, то, что в Хазарском каханате якобы главенствовала иудейская религия, это не так, конечно. Она была на достаточно высоком уровне, но в Хазарском каханате было распространено и христианство, и зороастризм. Среди некоторых народов были свои национальные верования. Был также иудаизм, естественно. Но то, что там был иудаизм, не означает, что правители были именно иудейской религии или происхождением иудейской. Нет, конечно. Наша генеалогия приведена и приведены особо высокозначимые личности в истории. Это не порядок от отца к сыну перечислен там вот, известных вот этих вот трудах по генеалогии, а именно перечень известных таких ярких личностей в истории, которые на тот период времени. Далее вот по этим обращениям там указывают, что якобы вот известные историки Агларов, Тимур Айтберов, там якобы указывает там Агларов на еврейское якобы происхождение, а Тимур Айтберов якобы на тюрко-монгольское происхождение. Ну, через призму этого, наверное, хотят ученую степень подвергнут этих ученых, подвергнут некой-то абстрактизму, критике. Никакого отношения это научное изыскание, к нему нужно относиться спокойно. К научным изысканиям следует относиться очень спокойно. Наверное, я вижу в этих деструктивных сообщениях попытки уничижительной форме как бы значимость данных историков в свете тех последних событий, которые происходят. И что я могу сказать? Тимур Айтберов очень высококвалифицированный специалист своего дела. В тот период времени на основе той информации, которая у него гуляла там, да, и в 90-е годы, которые книги хунзахцы, не было такого темпа обращения к литературе, как ныне. Каждую книгу нужно было штудировать, и на основе тех информации, которые было на тот момент, он мог такое предположение выстроить. Но нет, конечно, вот посмотрите, у нас есть что-либо Эпикантус и так далее, монголоидного,
Нету, конечно, да? Нет. И что дальше можно сказать по этому вопросу? Вот для тех, кто никак не успокоится, не угомонятся. Есть даже личности, которые пытаются себя представить якобы из нашего рода. Но это моменты такие, при первой же судебно-медицинской экспертизе они провалятся. Провалятся со стыдом и позором, потому что если мы мусульмане, то, соответственно, нужно придерживаться канонов ислама. Согласно хадисам пророка, саллаллаху алейхи вассалям, каждый, кто изменяет свой род, свое родство, он проклят Всевышним, он и все его потомство до судного дня. Это известные хадисы. Поэтому, обращаясь к тем деятелям, которые пытаются из себя строить таких новых Наполеонов, прекратить эту деятельность им следует. Почему? Потому что будущее оно таково, что в любом случае будут проведены все изыскания по этому поводу с помощью самых современных технологий. И участь оплеванными самих себя грозит вот таким вот аферистам. Далее, что можно сказать? Родство нуцалов династическими браками со многими династиями мира, в том числе и каролинги, в том числе и правители венгров, в том числе и правители булгаров, меровинги, древнейшие правители Галлии, Франкии, с родом курайшитов, естественно. К нему также и мы возводим свою женскую генеалогию, по женской линии имеется в виду. Далее, с родом Чингисхана, что были браки. Это вообще известно. Ничего такого здесь удивительного нету. Династические браки всегда совершались с правителями. И сейчас они совершаются богатыми, состоятельными людьми. Вот олигархи возьмите, вы где-нибудь вы найдете, чтобы олигархи выдавали своих детей замуж, дочерей за кого-то там рядового обыденного гражданина. Нет, не найдете. И наоборот, точно так же. Поэтому ничего удивительного нету. Но в роду-то не один, не два человека же бывает. В роду множество мужчин. Если там 3 человек породнились браком, а остальные 300 не породнены, это не означает, что на основе этих 3 людей нужно весь остальной род говорить, что вот они там смешанные с теми-то или этим, этим. Вот наше родство, вот мое родство в моем роду, вплоть до конца 19 века практически, можно даже сказать, до середины 20 века мы роднились только в своем роду. Вот. Поколение вот наших отцов, они уже решили породниться с другими родами. Вот. Но в основе своей, естественно, мы выбираем тот путь, который нам заповедовали наши предки. Естественно, для нас это не пустое слово. Наследие предков, васигат, как это говорится. Бывают времена, когда все же кровь нужно разбавлять свежими генами. Если мы все происходим от Адама, ничего предосудительного в этом тоже нет. Но для тех неугомонных, которые вот никак не угомонятся, причисляют нас к тем, к иным, 5-м, 10-м, вот обращаясь к ним, вот я говорю, мы были, есть и будем аварами. Всеми частицами души и тела и разума. Вот. Это по нашему этническому происхождению. Вот. Последние 2400 лет просматриваемой истории, которым нуцалы руководили аварским народом, вся наша
А если еще и не просматриваем в историческом плане, да, там глубину, нет как бы исторической базы данных, чтобы на нее сослаться, мы потомки одних предков. То есть генетически мы являемся потомками одних предков. Но еще в большую глубину по преданиям углубляться я не буду, это и незачем. Но достаточно этот период даже времени. Больше, чем даже достаточно. Для тех, где мы являлись одним единым целым со своим аварским народом. Все. Другого происхождения у нас нет, не было и, иншаллах, не будет. Не будет почему? Потому что если я авар, мои дети, соответственно, будут аварами, и мои внуки, и далее, все они будут точно так же аварами.